Длительное и долгожданное событие в Крыму, финал самого масштабного детского талант-шоу «Джанлы Сес» свершилось. С первой же минуты гостей вечера захватывала магия уникальной национальной культуры, таланта, радости творчества, настоящего детского праздника. А для организаторов проекта «Джанлы Сес» студии «Караденис Продакшн» это результат огромной работы в течение целого года. Бүгін бір балабан байрам, бұл қуанч, ғұрур байрамы. Бүгінгі күн пек қуанчлы күн, не үшін бұл бір ел ішіне іш бүгін Аллах қызмет етсе, мен білмеймін настатарша результат көстерecek. Джанлы Сес bizim en sevimli проектimiz. Çünkü bu балар bizge baxt ve gurur bağışlaylar. Yıl-yıldan onlar yüksek seviyeni gösterirler. Biz de her yıl şu konkursunu daha güzel yapmaya tırışamız. Elbette çok gayret, masraflar, sabır gerek ama bizge çok adam kol tutar. Hürmetli ustazlar, ana babalar ve bizim sponsorlarımız, onlara çok teşekkürler bildirmeye istiyoruz. Bunu көргенде gerçekten yüreğimiz kuvana. Demek bizim halkımız hem istidatlı hem de tırışkan, öz medeniyetini horçalay ve bunu devam ettirmek için kolumuzdan kelgen kadar yardım edeceğimiz inşallah. Biz her vakit kol tutmağa gerekmiz. Onun için pek kuvanamız. Böyle ballar oseler, ogreteler, birbirine yakın olalar. Hem de halkımızı birleştire böyle merasimler. Onun için her vakit kol tutacağımız inşallah. Это очень важно, это очень ценно, потому что это возможность очень многим детям заявить о себе, а нам погордиться этим. Поэтому Аллаха бин шукур, что есть Караденис Продакшн, что есть такой конкурс, который нас вдохновляет. Общаясь друг с другом, наслаждаясь игрой оркестра Государственного академического музыкального театра под управлением дирижера Эльмиры Мухтарем, зрители ждали начала концерта. И оно было феерическим, заставившим забиться в едином ритме сердца и зрителей, и юных артистов. Sen ve men bu alem biz için dünya tura. Her şey elimde, biz yaşamış vatandamız. Güzel Kırım'damız. Четвертый сезон популярного детского конкурса «Джанлы Сес» собрал сильнейших юных танцоров и певцов со всех уголков Крыма. В этом году в отборочных кастингах участвовало около 500 детей. И только 30 из них, самых талантливых, дошли до финала. А затем еще несколько месяцев работы с профессиональными наставниками, режиссерами, стилистами. Результат этого труда – уникальные вокальные и хореографические композиции, покорившие не только зрителей, но и жюри финального гала-концерта. Традиционно участники конкурса выступали в двух возрастных категориях и в двух номинациях – хореография и вокал. На сцене были вокальные и танцевальные композиции разных стилей. Режиссеры и наставники так подготовили номера юных артистов, чтобы они смогли продемонстрировать все грани своего таланта. Особенностью этого сезона «Джанлы Сес» стала коллаборация народной и современной музыки. Sizni
Yırlağanыңызды işittim ve tekerançık ilhamlandım. Men belesem bu yıl men de bir rap üslupte bir türkü yazarım. Несмотря на то, что Джанлысес – это конкурс крымско-татарской песни и танца, среди финалистов детского конкурса, как всегда, есть представители и других национальностей. Они ни в чем не уступали другим финалистам, демонстрируя свою любовь к крымско-татарской культуре. К примеру, Аксинья Быданова из Джанкоя, которая уже во второй раз становится финалисткой Джанлысес, поражает не только мастерством исполнения народных песен, но делает огромные успехи в изучении крымско-татарского языка. Такого рода мероприятия они не могут не радовать, потому что дети – наше будущее. Они показывают нам дорогу вперед, и мы, честно говоря, очень радуемся, когда смотрим на наших детей. Мне кажется, большое будущее у этого конкурса. Все талантливые, все красивые, все трудолюбивые. Дети – наше будущее, поэтому именно такого рода мероприятия нужно поддерживать. Каждому выступлению юных танцоров предшествовала большая и сложная подготовка. Это ощущалось и по подбору репертуара, и в постановках номеров, и в стилистике национальных костюмов. В результате даже самые маленькие конкурсанты демонстрировали незаурядное мастерство. Организаторы гала-концерта «Джанлысес», студия «Караденис Продакшн» отмечает, каждый год уровень конкурса растет, ведь для достижения этой цели используются все ресурсы и возможности. Все, что мы задумали, мы осуществили. Это, конечно, далось очень тяжело. Были даже эпизоды, когда некоторые номера у нас претерпели очень серьезные изменения. Все это ради того, чтобы сегодняшний праздник состоялся, чтобы сегодняшний зритель увидел, что ли, как мы любим говорить, самый каймак, что ли, чтобы он увидел все самое лучшее и интересное. По традиции, вторая часть гала-концерта – это выступление именитых артистов вместе с финалистами Джанлысес прошлых лет. Такие звездные ансамбли – это доказательство того, что участие в детском конкурсе – это реальная путевка на большую сцену. Настоящим украшением концерта стало выступление прославленного фольклорного ансамбля «Карам». Пока на сцене одни артисты сменяли других, а зрительный зал дышал атмосферой радости и гордости за свой талантливый народ, юные финалисты с трепетом ждали решения профессионального жюри. И, наконец, на сцену выходят победители Джанлысес 2019, которые вместе с подарками для всех участников конкурса получили и денежные призы. Третье место в номинации «Хореография» завоевали Селим Ибрагимов и Мелека Бибулаева. В номинации «Вокал» – Исмаил Абдулаев и Эмилия Усманова. Серебро в конкурсе получили танцоры Адиля Джепарова и Мавиле Рамазанова, певцы Мадина Вишнякова и Элеонора Ланенкова. Но самые громкие аплодисменты победителям Джанлысес 2019. Лучшими танцорами стали Алия Джигитова и Эдем Набиев.
Лучшими вокалистами жюри назвало Шевкета Сулейманова и Тимура Фахриева. Я думаю, что я смог передать все свои чувства, которые я испытал. Зрители меня поддержали громкими аплодисментами. Я очень рад за свое выступление. Награду от Краймиан Татарс и Ешеляда получили Юсуф Асанов и Мавилея Бибулаева. А приз зрительских симпатий достался Мерьем Вайман. Я показала зрителям то, что я очень хорошо пою. Я показала свой талант. И хотя победа досталась не каждому, юные артисты, не скрывая своих эмоций, поздравляют друг друга и желают успехов. Ведь их мечта свершилась. Их талант увидел самый благодарный зритель на самой престижной большой сцене Крыма. Күчлі сеслі балаларымыз бар, гүзел, истидатлы ойнаған назик, зариф балаларымыз жоқ. Иншалла, ама біз балаларға ер вақыт айтамыз. Сіз бұл санада тұрасыз енді, финалист оларақ 30 бала шықты, сіз енді ебіңіз ғалипсіз. Каждый год конкурс маленьких талантов поддерживают неравнодушные бизнесмены. В этом сезоне спонсорами и партнерами Джанлысес стали 12 компаний. Каждый раз он нас радует все больше и больше, получаешь эстетическое удовольствие от такого мероприятия. Я являюсь несменным спонсором Холтуханада. Как говорится, я всегда рада помочь такому проекту, потому что дети – это наше будущее. Бек гүзел, бегендих, бірінші сефер біз иштирах етейік, Аллах сметете, елна да иштирах етейік, балачықлар машалла. Bizim medeniyetimiz, bizim dilimiz, bizim vatanımız, onun için hol tutамыз. Не скрывают своих эмоций и зрители концерта. Многие из них проделали большой путь, чтобы порадоваться таланту маленьких артистов. Джанлысес бек моймуным бүгін келгенімізді біз орт қапыдан келдік. Да келeceğimiz, да çok балаларға бақып шенленeceğimiz. Бұл мерасime мен әр елі не olsa да тырышам келмeye келем. Бүгін мен бек балабан тексурет алдым. Мен бек істейдім мұнда келгені, Джанлысесні көргені. Балалар шондай истидатлы, шондай ділбер çıkışlar yaptılar. Sanatlarına sanat koşulsun. Allah onların ömürlerini uzak etsin. Bizni, milletimizni, medeniyetini hepsi dünyaya bildirsin. Ben bek kıvandım. Sağ olsunlar. Hepsi. По традиции завершился гала-концерт Джанлысес 2019 крымско-татарским национальным гимном. Джанлысес 2019 ушел в историю. Впереди у всех нас Джанлысес 2020. И уже завтра Караденис Продакшн начнет планировать поездки по всему Крыму в поисках новых детских талантов. И они вновь поразят нас своим мастерством, своей любовью к родной крымско-татарской культуре.